Всем здорово, сегодня это организована у нас рыбалка. Короче, будет у нас сегодня рыбалка. Потом на этом водохранилище скажу, как он называется. И там можете будет приехать. Я буду показывать приманки разные, на которые будем ловить. Ну что, сегодня поедем на рыбалочку. Сегодня будет рыбалочка. Рыбалочка. Нравится мне рыбалка. Они меня внушают. Извините. Пока.